Итак, друзья, второй налим. Уже собирался я уезжать, но чувствовал, что есть поклевка, и поэтому решил подождать еще 10 минут. Ну и вот не зря. Вполне такой сносный налим. Хорошее завершение сегодняшнего дня. Впереди 15 километров до дома, так что поеду. Уже скоро будет темнеть. Надо добраться до берега. Все, всем спасибо. Отличная получилась рыбалка.